Доброго времени суток! Рада вас приветствовать на своем канале. Всем, кто меня не знает, хочу представиться. Меня зовут Алена, и я делаю расклады на картах Таро. И сегодня хочу сделать расклад для всех, да, потому что не только чувства, да, у нас есть еще и другие аспекты жизни. Поэтому хочу сделать видео для всех, что стучит, что гремит. То есть, что стучит, да, я думаю, расклад за себя говорит. Будут позиции, что стучит, что гремит, что на пороге, что в ноги, что отошло. И посмотрим, чего опасаться. Да, чего опасаться, за какое дело не браться. Расклад выполню на оракуле цыганском. Поэтому, если что, будем дополнять. Расклад, девчонки, что стучит, ну и мальчики тоже, в принципе, расклад подходит всем. Что стучит, что гремит, что на пороге, что в ноги и чего опасаться. Так, окей, поехали, да? Что стучит? Что гремит? Что на пороге? Что в ноги и чего опасаться. Так, девчонки, что стучит? Это вот ближайшее, да? Девочки и мальчики, сроки загадывайте там сами, потому что у каждого разный ритм жизни, темп. И поэтому расклады проигрываются по времени для всех по-разному. У кого-то может проиграться там за неделю, а у кого-то и за месяц. Поэтому каждый как-то сам. Так, что стучит? Ну, кто-то здесь... возможно, найдет новую работу, либо же будет на работе. Ну да, это так банально, конечно, но здесь, скорее всего, какая-то работа. Будете загружены работой в ближайшее время. Если кто ищет, возможно, будет даже новая работа. Либо кто-то, если ждет, да, резюме там и так далее. Здесь может быть, знаете, еще и не работа, кто-то занят еще, как мне показывает, учебой, что-то изучают. Здесь в ближайшее время вы будете загружены либо работой, либо учебой, что стучит, либо же у кого-то новая работа, возможно, какая-то поездка, командировка. Хорошо, что стучит, что гремит? Это вот отдаленное, да, будущее гремит. Чуть-чуть дальше. Так, девчонки, кто у нас там в ссоре, то здесь возможно какое-то примирение. Если здесь все в порядке, да, как-то здесь какое-то возобновление отношений мне показывают, новый какой-то этап, либо же примирение. Кто, девочки, возможно, ожидает мужчину, да, хотел бы познакомиться, то вот в ближайшем будущем, что гремит, возможно, даже может быть новое знакомство. Кто ждет, конечно, своего возлюбленного, возможно, мужчина объявится в ближайшее время. Девочки, что на пороге? Карта смерти, ревности и вор. Будьте осторожны, те, кто в отношениях, да, допустим, у кого есть и тайные отношения, будьте осторожны. Будьте осторожны. Здесь, возможно, даже, знаете, из-за ревности ссора, я вижу, из-за ревности. Может быть, третье лицо вмешивается в отношения, да? Третьи лица. Но здесь будьте осторожны. Здесь идет как-то ревность, как-то мне ссора на пороге. Девочки, но это всегда можно избежать, если вы правильно будете себя вести. Может быть, знаете, куда-то пойдете, и там к мужчине будет кто-то заливать, не устраивайте скандал. Может быть, знаете, как поход в кафе, и кто-то будет цепляться, либо же к вам, либо к нему. Ну, тут надо вести себя как-то правильно. Что стучит, что гремит,
что на пороге. Будьте осторожны, девчонки. А ну, я хочу просто чисто глянуть, что это у нас, с чем это связано. Потому что здесь, возможно, ссора, прекращение отношений. Возможно, девочки, тут кто-то хочет, наоборот, выйти из отношений, да, не хочет быть вот этим третьим лишним. С чем это связано? Это связано, да, с королем жезлов, девочки. Возможно, здесь у кого-то тайные отношения, возможно, встреча. Но если это тайные отношения, особенно у вас есть там муж, будьте осторожны. Здесь что-то связано с мужчиной, с отношениями. Возможно, может быть ссора. Так что будьте осторожны, девочки. Либо же будет какая-то, я говорю, встреча, поход, да, там в кафешку, либо в ресторанчик. И здесь надо вести себя как-то очень правильно. То ли с вашей стороны вы можете в мужчине ревность вызвать, то ли он там вызовет у вас. И чтобы на почве этого не произошла ссора, расставание. Так, значит, ясно. Здесь в ближайшее время кто-то будет загружен работой, учебой, у кого-то командировка, у кого-то даже, возможно, новая работа, кто ищет, да, там, что стучит, что гремит. Девчонки, возможно, у кого-то даже новый мужчина, знакомство, у кого-то примирение с мужчиной, проявление, да, надежда, что мужчина все-таки мне идет, появится как-то примирение, потому что ребенок это еще и что-то заново. Что стучит, что гремит, что на пороге. На пороге будьте осторожны, не вступите в скандал, потому что скандал может как-то привести к концу отношений, к ссоре большой. Так что это, девочки, связано с королем жезлов, особенно если вы должны встретиться с мужчиной. Может быть, знаете, тут какая-то ссора идет, будьте осторожны на почве ревности. Что стучит, что гремит, что на пороге. Что отошло. Девочки, тут кто-то в ссоре, да? Тут кто-то в ссоре с мужчиной, потому что показывает мне несчастье и свидание. У кого-то здесь, возможно, не состоялась встреча, да, с мужчиной. Может быть, была запланирована, она не состоялась по какой-то причине. И здесь это уходит ноги, да, это мы отпускаем. Не состоялось свидание, мне идет. Встреча, не состоялась встреча. Но это уже уходит, да, это прошлое. Что стучит, что гремит, что на пороге, что в ноги. Так, девчонки, и чего опасаться? Предупреждение от карт. Девочки, кто здесь сильно гордый? Да, здесь павлин, постоянство и священник. Девчонки, поступайте как-то мне очень благоразумно, по совести. По совести. Здесь не надо быть какой-то горделивой. Знаете, гордыня это тоже. Как-то мне здесь показывают, может быть, в обществе себя надо как-то чуть-чуть мне показывают, чтобы не было каких-то, знаете, ссор, обсуждений. С чем это связано? Да, в обществе. Либо же здесь каких-то отношений, если вы сильно гордая, мне показывает, тут надо чуть-чуть попридержать коней. Не совсем, девочки, знать себе цену, да, и гордость, это две разные, горделивость, гордыня, это две разные вещи, поэтому здесь как-то так. Так, хорошо, девчонки, тут ведите себя, священник, постоянство и гордость. Тут как-то надо пересмотреть свою линию поведения идет в обществе, вот так вот. Чтобы не было каких-то проблем, нужно пересмотреть свою линию поведения. Вот такой вот, девчонки, расклад, что стучит, что гремит, что на пороге, что в ноги. Да, такой экспресс-раскладик. Поэтому, девчонки, мальчики, пишите, что у вас. Здесь, возможно, кто-то, я же говорю, работа с работой. Девочки, и тут вот, я говорю, будьте осторожны, связано с мужчиной что-то. Не поссорьтесь, не поссорьтесь, мне идет.
Может быть, да, из-за этого несостоявшегося свидания и ссора и будет на почве. Ну, тут еще ревность. Может быть, третьи лица вмешиваются. Да, здесь третьи лица мне идет. Хорошо, вот такой вот раскладик. Девочки, пишите, активничайте на канале, чтобы канал продвигался, да, были подписчики, чтобы мы выходили в прямой эфир. Всех вас люблю и до встречи в новом видео. Пока-пока.